площади домика может быть от 20 и до 200 спокойно. Понятно. Значит, материалы, которые используются при изготовлении. Все правильно. Дерево, каменная вата, отделочные материалы по наружу дерева. Ну, блокхаус, фальшбус, середина может быть также самая вагонка, или может быть э, каким-то картон. Снаружи может быть кровет, угу. как собственно показано. Угу. В, внутри так же самое по желанию клиента. По желанию, Поклевка, покраска, э, этот, как его. Короче, обои, так все что, все что, что угодно. Ты же сам видишь, что здесь домик в сейчас на гипсокартонах это все сделали. Не поймешь на самом деле, если так возьмешь это все покрасить, откроешь этот пол, не поймешь, с чего он вообще сделан Не, ну так да, так видно, что здесь пол деревянный, здесь гипсокартон, зашпаклевано все окна могут быть пластиковые и деревянные тоже на выбор ну если человек хочет деревянные даже видишь, шли полтора месяца дожди день в день все сухо, все классно теперь толщина стены от до сама идет Каркасом идет наружные стены от 140. 140 миллиметров. миллиметров, да. И может быть до 200 это уже опять же. Угу. Уже э, значит, для каркаса э, несущий профиль это брус. Это идет, да, вот он идет 140 сечение на 40. Понятно, 140 на 40. Сам, самих стоят. Э, дерево какое? Сосна, сухая сосна идет. Да на станке, вот видишь, эти стороны, ага. они ну, все калибруются, калибруются, чтобы потом при сборке самого каркаса, чтобы оно все, а, ну, чтоб все было ровно все в один пищи. размер были, да. Понятно. Вот этот сам каркас, сама эта стойка, она может быть наружная от 140 мм до 200 если, допустим, ага. дом зимний вариант, стопроцентный, там, полуторный или двухэтажный, то получается э, стойку можно делать там 200 я понял и, и плюс же... и плюс еще там э, вот э, речь да чтобы... ну плюс, плюс с отделочными всеми скажем если добавить отделку э, внутри и снаружи так эта стенка уже соответственно 250 даже максимум да, да. да. Ну, там видишь это ну 304, да тут 40, еще плюс здесь гипсокартон там, да. экранчик тут идет гидропара барьеры ага. утеплитель натуральная каменная вата Угу. значит, соответственно набегает да, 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 я так, ну и э, что еще э, крыша, крыша скажем э, от стандарт у нас что вот такой стандарт это металлочер крыва металлочерепицы так это стандарт ну, вот эти двери, что ты видел, угу. вот у нас они тоже не китайские, не двери китайские, а они у нас хундарцы приходят вот именно вот такие двери. Понятно. Металлочепица может быть разных цветов по желанию. Ну клиента да, тоже. По желанию. Так же сама расцветка Расцвет, того же самого да. каркаса, там это все. Отделка может также же самое вот. по желанию, или фальшбус, или блокхаус я понял. Хорошо. Хорошо. Ну и дополнительные опции. Деревянные туалеты. Ну да, деревянные туалеты, утки, утки можно брать. Беседки. О, кстати, Но. кстати где-то беседку видел. Беседки. а, вон там вот возле, возле с той стороны где-то ну, вроде. Ну, беседки от этого. Короче, все, есть, что да, нужно все. на в дачном участке или жилом все можно Заборчики построить. можно сделать мостики там ландшафт дизайн можно тоже я понял все хорошо вроде бы все, да. все. ну все да тут ничего такого нету сложного да как бы все. канадская технология самая такая скажем надежная и ничего теплее пока мы этого каркасного дома еще в мире ничего теплее не придумали а -а -а. серьезно это вот доказано дерево дерево оно вообще держит то есть тепло, здесь, наше, здесь получается понимаешь само это дерево но притягивает холод. Ну да. Понимаешь, вот это все, считай, сделано из дерева. На процентов 70, скажем ну, так. плюс еще и утеплитель. Плюс идет утеплитель, который и идет гидропара, да, барьеры, ветра, вот эти, все. которые создают термос. Ну, да. Понимаешь? Здесь не гуляет вообще вуз. А еще обшивается что-то. Перед этим еще обшивается USB. Э. USB плита, вот это прессованная плита О. со щепок, наверное. А, ну я не знаю.